С праздником, Днем Великой Победы! Мирного неба над головой!
уважаемые жители и гости города Костерева! Сегодня наша страна отмечает самый светлый, самый величественный праздник в ее истории – День Победы. День Победы советского народа над фашистской Германией. В этот день по всем поселениям нашей страны люди приходят к памятникам, к обелискам Победы для того, чтобы возложить цветы и отдать дань памяти своим предкам, своим дедам и прадедам, солдатам Победы, солдатам-победителям. Очень приятно было с утра сегодня видеть людей, которые давно уже не живут в городе Костерево, но сегодня они сочли своим долгом посетить свой родной город и возложить цветы к обелиску Победы. Помнить и гордиться – вот наш святой долг, вот наша святая обязанность. И пока мы помним, пока мы гордимся, подвиг наших дедов будет жить вечно. Уважаемые жители города, от всей души поздравляю вас с праздником, желаю вам счастья, здоровья, семейного благополучия, мирного неба и яркого солнца над головой. Всех вам благ! С праздником! Уважаемые жители и гости города Костерева, сегодня государственный праздник, который самый торжественный, самый значимый в истории нашей страны и, наверное, самый священный для каждой российской семьи. Ибо у нас в стране нет такой семьи, которую бы миновала это самое кровопролитное, самое разрушительное, самое страшное в истории человечества война. Война, которая унесла более 27 миллионов наших граждан. Наш народ ценой невероятных усилий, невероятного мужества смог выстоять перед фашистской Германией, перед самой обученной, самой оснащенной на тот момент армией мира, на которую работали все страны Европы. Но тем не менее, не только выстояли, но и смогли одержать победу. Кто бы мог подумать, что спустя 77 лет нашим военнослужащим вновь приходится защищать независимость нашей Родины. Опять воевать с нацистами за право жить в суверенном государстве, жить на своей земле и разговаривать на родном языке. В годы Великой Отечественной войны несколько сотен костеревцев ушли на фронт по мобилизации или записались в дивизии народного ополчения. Больше половины из них не вернулись с поля боя. Если быть точнее, где-то 520 человек, которые погибли, умерли от ран, пропали без вести. Тяжело было и в тылу. Цеха нашей фабрики перешли на выпуск военной продукции. Работали швейные артели, выпуская одежду для солдат и офицеров нашей армии. Работали колхозы. И неизвестно, где было тяжелее, в тылу или на фронте. Мы должны знать и гордиться тем, что приказом Верховного Главнокомандования с 1 сентября 1941 года до конца 1943 года на территории города был танковый военный лагерь, самый крупный из 4 в Советском Союзе. Более 40 отдельных танковых дивизий, ударных танковых полков и первый в истории Красной Армии в годы Великой Отечественной войны, первый механизированный корпус формировались именно здесь, в городе Костерево. Здесь они проходили боевое слаживание до формирования, здесь получали боекомплект и убывали на фронт. Уважаемые жители, от всей души я поздравляю вас с этим замечательным священным праздником. Хочу пожелать всем крепкого здоровья, благополучия и мирного неба над головой. С праздником, с Днем Победы! Митинг, посвященный празднованию Великой Победы, объявляется открытым.
мы будем помнить их, солдат и офицеров 40-х годов 20 века. Будем читать их письма, перелистывать фотоальбомы, рассказывать о них детям и внукам, потому что это праздник, объединяющий поколения. Слово предоставляется командиру воинской части 11309 Лотареву Дмитрию Анатольевичу. Уважаемые жители города Костерева, ветераны, военнослужащие, поздравляю всех с этим знаменательным праздником, с Днем Победы, 9 мая. Всем хочу пожелать здоровья, благополучия и, самое главное, мирного неба. С праздником! Слово предоставляется настоятелю Крестовоздвиженского храма иерею Алексию Нестерову. Дорогие жители города Костерева, все гости, хотелось в этот светлый праздник, в дни светлых дней Пасхи, поздравить вас с этим знаменательным праздником и событием, День Победы, который нам достался от наших прадедов, дедов, которые внесли вклад свой в нашу с вами жизнь, мирное небо над нашей головой, сделали задел для наших воинов, которые сейчас выполняют свою миссию и защищают наше также небо и наши границы, и дают нам возможность жить в мире. Сегодня прошли по всей России, во всех храмах благодарственные молебны в честь победы 9 мая и панихиды усопшим, погибшим за веру Отечества, пострадавшим, невинно убиенным, панихиды, да, заупокоенные. Поэтому в этот день хотел всем пожелать вам благоденствия, мирное житие, многих благословенных лет вашей жизни и мирного неба над нашей головой. Христос воскресен! Всех с праздником! Снова весь фронт раскален от огня, лупят зенитки 3 ночи, 3 дня. На гимнастерке на снимке обнимаешь меня. Ах, эти тучи голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. В эти дни торжественной памяти наш долг еще раз низко поклониться героям, павших в боях за Родину, героям, которые живут в мирное время. Слово председателю Совета ветеранов города Костерева, полковнику в отставке Дубас Валерию Никитовичу. Уважаемые и дорогие жители города Костерева, гости, уважаемые военнослужащие войсковых частей нашего гарнизона. Я хочу от Совета ветеранов нашего города поздравить всех здесь находящихся с великой датой, с 77-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Победа, которая дала всем нам жизнь, которая направила нашу страну на повышение уровня жизни населения, на повышение промышленности и благосостояния нашего народа. Также я хочу всем передать большое поздравление всем здесь находящимся от единственного ветерана Великой Отечественной войны, который у нас проживает в Костерево и который находится здесь у нас, в городе. Это Шелухина Зоя Сергеевна. Ей в марте этого года исполнилось 98 лет. Мы ее поздравили с этой датой, с датой днем рождения. И сейчас, поздравляя с главой города ее с Днем Победы, она просила передать всем вам поздравления с Днем Победы, всем здоровья и благополучия. И я присоединяюсь также. Всем самого наилучшего в жизни, всех благ и крепкого здоровья. Спасибо за внимание. Случилось, мужчины ушли, побросали посевы до срока, больше не видно ни сока, растворились в
дорожной пыли. Утекают из голоса зерна эти слезы из сжатых полей, и холодные ветры проворно потекли из щелей. Мы вас ждем, торопите коней, добрый час, добрый час, добрый час. Пусть попутные ветры не бьют, а ласкают вам спины. А потом возвращайтесь скорей, ивы плачут на вас. И из ваших улыбок бледнеют и сохнут рябины. Мы в высоких живем теремах, хода нет никому в эти здания. Одиночество и ожидание вместо вас поселились в домах. Потеряла и свежесть, и прелесть, белизна ненадетых рубах. Да и старые песни приелись, и навязли в зубах. Мы вас ждем, торопите коней, добрый час, добрый час, добрый час. Пусть попутные ветры не бьют, а ласкают вам спины. В этот день, в день Великой Победы, вспомним всех не пришедших с войны. Поклонимся отцам нашим, дедам, что отчизне остались верны. Наступает минута молчания. Всех погибших в войне перечтем. Под кремлевских курантов звучание мы долг памяти свой отдаем. Вечная память жертвам Великой Отечественной войны. Вечная слава героям, павшим за свободу и независимость нашей Родины.
шагам. Марш! День Победы, как он был от нас далек, в костелях давно уголек. Версты обгорелые пыли, этот день приближали, как могли, этот день Победы. Это письмо, старое фото в рамке. Бабушка молча посмотрит в окно, вытрет слезу украдкой. И треугольник, зажав в руке, вспомнит военную стужу. Слово «люблю» на потертом листке. Все, что осталось от мужа. А моя опять роняет лепестки, и облака не тонут в небе синем, и все летят нам с фронта треугольные листки. Птицы памяти моей России. Как путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Для нас к Берлину, между прочим, был, друзья, нелегок и не скор. Шли мы дни и ночи на очень, но баранку не бросал шофер. И путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Еще не подвезли снаряды, есть время, чтобы открытку настрочить. Он знал, как будет мама рада письмо от сына с фронта получить. Пишите письма ради всего святого. Пишите письма, хотя бы 2 слова. Осенью, летом, снегопад, зной. Пишите, мама, я живой. Самое главное, я живой. Самое важное, я живой. На границе шумели березки, где теперь пришлось нам воевать. Там служили, дружили 2 тезки, и обоих Максимами звать. Был один пулеметчик толковый, как на фронте с Максимом моим, а другой пулемет был станковый, по прозванию тоже Максим. Крепко связаны дружбою старой, принимали грозные бои. Неразлучною дружною парой оба тезки Максимы мои. Обнимаешь меня, ах, эти тучи,
напоминаю море, напоминаю старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в море. Если останусь живым на войне, встречусь с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, ты не забудь обо мне.